И сегодня у нас в гостях повелитель холода. Потому что сейчас весь мир об этом гудит. Да, я сделал что-то невозможное. Меня парализовало, и меня поднял холод. С тех пор я ничем не болел. Я понял, что я про человека не знаю ничего. А кто такой человек? Я начал практиковать, кто такой человек. Каждый из нас одарен страхами. Ищи страхи, и ты поймешь свое предназначение. Предназначение каждого человека — стать Богом. Да, со всеми его возможностями, со всеми его способностями, с возможностью создавать свои вселенные. Так вот, когда человек свое предназначение находит, вселенная дает ему зеленый свет во всем. А то, что я делаю, оно все-таки выходит за рамки обыденности. У меня совсем другие инструменты. Я работаю над другими способностями. Я работаю с энергией и подсознанием. Да. У меня есть ученики, которые интересуются подсознанием. Управлять своей жизнью, своей реальностью, создавать любые события, да, там из воздуха деньги материализовать способности, которые притягивают. Это очень осознанное решение, потому что это уже на всю жизнь. Иначе смысла этим нет. Когда мгновенно перестраиваются вообще и физиологические, и биохимические процессы. Мне удалось благодаря этому запустить процесс регенерации. Да, то есть я сейчас, чем больше живу, тем моложе становлюсь. Многие бы хотели, скажем так, молодеть, как я. Через 5 лет я буду выглядеть еще моложе. Так вот, мои анализы не на уровне новорожденного, что это ключ к бессмертию. И я сейчас ищу эти техники. Человеческое тело — это лишь то же самое пространство, имеющее другую вибрацию. Много у людей появилось запросов. Да? Они хотят получить мои знания. Целенаправленно я занимаюсь лет 8, изучая, кто такой человек. Кто-то даже не знает Олега Рязанова, да, и такие есть, собственно. Кого-то я знаю, то есть кого-то я тренировал. Да, 4 минуты и смерть. Но это больше психологическое воздействие, чем, скажем так, что-то еще. Если ты веришь, что он тебя убьет, он тебя убьет. Все очень просто. В эфире был «Открытый диалог». Сегодня у нас в гостях был повелитель холода, 12-кратный рекордсмен мира по выживанию в экстремальных условиях Олег Рязанов. Удачи вам, добра, берегите себя.